если рвутся провода. Непременно приглашают в дом электрика тогда. С напряжением он ладит, знает, где бытует ток. Все починит, все наладит, электричество знаток. Он владеет инструментом, схему может прочитать и предъявит документ вам с рукой доступа на пять. Он осветит ваши будни, он подключит вас к сети, и ему совсем не трудно срочным вызовом прийти. Да, электрик друг надежный, с ним по жизни хоть куда, Прибором очень сложным, разберется без труда. Без него стоят заводы и не светят фонари. Да, электрик без работы, нонсенс, что не говори. Он и смелый, и отважный, влезет там, где не влезать. Крепким словом точно скажет, там, где нечего сказать. Он без лестницы взберется, он без лифта спрыгнет вниз. Добродушно засмеется, если вызовут на бис. Он такой, он привлекает, и особенно тогда, когда фазы замыкают или рвутся провода, приглашаем, приглашаем вас к нам на учебу.